Как я сэкономила более 100 тысяч рублей на отделке стен. Шестая часть ремонта за 500 000. У меня уже заштукатурены стены. Нет, вы не пропустили серии. Это я решила пожалеть свою спину и нервы. Наняла мастера, и там мне за 2 дня заштукатурила все стены и даже вывела ванную по маякам. И теперь я могу приступать к декоративной штукатурке из обычной финишной шпаклевки. Спасибо Ютубу за идею и сэкономленные деньги. Как же ее делать? Очень просто. На кельму наносим тонкий слой шпаклевки и легкими постукивающими движениями наносим на стену. Можно использовать губку, ей, кстати, удобнее. Потом смачиваем кельму водой и после приглаживающими движениями создаем рисунок. А сколько я уже потратила и сэкономила, ты узнаешь в следующей серии. Подпишись.